пол. Сейчас на минуточку отвлечемся. Команда КВН Товароведа Коммерческого факультета. Браво! Для вас на этой сцене. Оп-оп. Постарайся, оп. Сережка, как хорошо. Отлично, момент. Один, один, один. Сереж, молодец. Ну, трогай. факультета красота и грация и наша команда решила не отходить от данных принципов команда квант браво любуйтесь прекрасным мы начинаем у каждого был такой парень осторожно рука рука, осторожно. рука. Заканчиваем матч! Самое романтическое свидание в Рима-Четверг я тебя познал сегодня И тут на меня первый лысый, лысый такой первый выходит Я ему сразу лгал, такой и... Стоп, я хочу парик сразу по месту Это прекрасное заведение для того, чтобы... Не прикинь, выходит его брат Идут, И тут, внимание, выходит третий. А я мамашечку с третьего класса не бил. И... Класс! Лежа три Парень, Паренек, паренек, я здесь своей девушке хочу сказать что-то очень важное. Ты понимаешь? Ну говори. Настенька, мы с тобой уже больше года встречаемся, и мои родители готовы дать нам миллионы долларов для того, чтобы мы жили в США с тобой. Настя, выходи за меня, Настя. Настя. <соспалкивает> я согласен. <связывающие> <связывающие> Оп, а что это у нас за штаны? Ускочи. <связывающие> Оп, очки, очки. Очки снял, крот ничего не вижу. <связывающие> Оп, что это у нас шапочка? круглосуточная служба доставки детей Аист. Подпишите накладную на мальчика. Да я накладная. На какой мальчик? Что ты говоришь? Ты перед свиданием в аптеку заходил? Нет. Ну да какие ко мне претензии? Да, но я даже детей передать не умею. Что мне с ними делать? Девушка, у меня на работе оврал, Цех с младенцами стыд. Могу сразу обрадовать школьник. Иди сюда. <свят> мальчик, 8 лет. Крепыш. Навык трудный. Зовут Игнат. Обращайтесь. Мальчик с именем игнат. Вам не нужен мальчик с именем Игнат. Дорогие друзья, в мире осталось всего 500 игнатов. Если вы возьмете к себе в семью хотя бы одного игната, их популяция за год вырастет в сотни, то да и в тысячи раз исчезнуть этому старому красивому имени Игнат. Игнат. Каждый родитель рад. Ну, знакомая такая ситуация, когда после бурного веселья все ложатся спать вместе. Итак, смотрим. Тихо, тихо, все, пацаны. Пацаны, По не спать. Пойдите, пойдите, спите, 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 спите. Женя, а там мужики еще полбутылки водки нашли, ты знаешь? Тихо, тихо, это сон, это сон. Ясно? Вы меня помните? Да, спи, спи, тихо, тихо. Балдаха через полчаса, кто выходит? Да <сёк> что ж за вещь, а кто Нарбаки у американского футболиста. девушку к себе домой. Дорогая, боже мой, остались с Ну, я буду жить. Жень, у тебя что, воды нету? Блин. Видишь, в правом углу ведро. И в нем ковшик. Крепот ЖКХ. конце хотелось бы сказать, любите девушек не умейте смеяться. С вами была команда КВН. Браво! Мы любим вас!